Это программа «10 минут о самом важном» и я, Катерина Перова. Сегодня у нас в гостях новоиспеченный руководитель Михайловска Михаил Миненков. Михаил Анатольевич, добрый вечер. Добрый. Михаил Анатольевич, ну давайте для начала внеснем, внесем ясность. То есть вот ваша должность, я вас так обтекаемо сегодня представила, руководитель города. Как она правильно звучит? Кто вы на сегодня для города Михайловска? Учитывая сложившуюся ситуацию, что глава города находится в определенных местах, согласно уставу, исполняет его обязанности первый заместитель или заместитель. В штате есть и первый заместитель, и два заместителя. Я сегодня исполняющий обязанности главы администрации города Михайловска, первый заместитель. А как же ваша депутат, депутатская деятельность? То есть до этого, я напомню, телезрителям вы состояли в городской думе Ставрополя депутатом городской думы. Вы сложили мандат свой или нет? Я был председателем комитета по строительству, городскому хозяйству и экологии. Согласно всех процедур, пишется заявление. Это заявление является. Основанием для того, чтобы мне выйти из состава Думы. В дальнейшем это заявление рассматривается, конечно, на Думе, но это уже такой, скажем так, формальный, фор формальный процесс. Да. То с есть момент... заявление вы дописали, мандат вы, по сути, сложили. Я хотел бы сразу сказать по поводу всех тех обсуждений сегодня на эту тему, нарушения закона там с моей стороны или еще. Глава города Ставрополиколягин Семенович, на сегодняшний день, не на сегодняшний день, а в тот момент Перед тем как мне уходить на работу, получил мое заявление, он хочет у него. Uh -huh. Все-таки вот ваше назначение лично для меня было неожиданностью, потому что вот я считала вас как бы человеком Ставрополя. Да, вот долгое время трудились на политическом поборище Ставрополя, и здесь вас знают, а тут Михайловск. Как так получилось? Михайловск на самом деле находится в агломерации, скажем так, Ставрополя, рядом территориально, границы граничат бок о бок, и предприятия сегодня, въезжая в Михайловск, сильно не замечаешь, что ты выехал из Ставрополя. В Ставрополе, конечно, живет на сегодняшний день много тех людей, с кем я общаюсь. Это И производственная составляющая города Ставрополь находится в Михайловске или в районе Михайловска. Вы я хотите как... сказать, что там те же проблемы, То что есть и в Ставрополе? Ставрополь и Михайловск многие годы были интегрированы друг друга, и мы как бы на сегодняшний день знаем, что... Проблема, скажем так, рабочих мест, если этот вопрос задевать в Михайловске, они решаются за счет представления рабочих мест города Стапля. И где-то 70 процентов жителей Михайловска едет каждое утро на работу. О чем мы видим, где мы видим пробки вечные километровые утром, в 8 утра и вечером. Соответственно, То есть вы хотите вечно. сказать, что вам знакома проблема Михайловская? Не Или по крайней мере они не на вы? А абсолютно знакома. Все, все, те же проблемы, которые есть сегодня и в других муниципалитетах, Ставропольского края, и Российской Федерации, не присутствуют и в Михайловске. Есть моменты, которые более обострены, есть моменты, которые интереснее. Например, могу сказать, спорт в плане подготовки спортсменов, хотя практическое отсутствие материальной базы в спорте, но подготовка спортсменов сегодня Михайловская, это интерес составляющий, где надо перенимать опыт. И хорошие спортсмены, особенно детского спорта, сегодня участвуют на различных соревнованиях. Негатив, конечно, в первую очередь бросается – это работа коммунального хозяйства. То есть в городе, в принципе, отсутствует система вывоза, вывоза мусора. Первое, что вы сделали, когда пришли? Да, первое, на я, свою я решил познакомиться с людьми, я поздоровался и сказал: давайте вводим мораторий на войну, на политическую войну, закончим заниматься политикой, политикой начнем заниматься хозяйством. Это первое. О чем мы договорились со всеми. Сегодня я представился не сколько какой-то политик, там, и совершенно не как политик, а как заведующий хозяйством, который должен сегодня работать, подметать улицы, решать социальные вопросы. Uh -huh. Михаил Анатольевич, я хочу зачитать вам э, несколько комментариев, которые появились в, в интернете, когда объявили о вашем назначении. Вот, например, Михайловску очень повезло с Михаилом. Энергичный, умный, при этом принципиальный и целеустремленный. Миненкову не привыкать к трудностям, куда призывала Родина, он там всегда в первых рядах. Но, тем не менее, есть и другие да, комментарии. Вот, например, одно дело защищать родину, другое руководить. Что вы скажете по этому поводу? Вы знаете, работая в той же Ставропольской городской доме, будучи председателем комитета по законности, местным управлением, дальнейшим председателем комитета, три года по строительству городскому хозяйству и экологии, я хочу сказать, получил с 2004 года огромный опыт работы как в законодательной власти, так и в работе с исполнительной властью. Ставропольская городская дума – это очень активный исполнительный орган. Это не просто дума, где нет, скажем так, управления аппарата юристов, где просто депутат предоставлен сам себе. Тот опыт, который получил, конечно, благодаря и администрации города Ставрополя, и главе города Ставрополя, все эти годы он бесценен. Я Хочу сказать, те дебаты на комитетах, в Думе, на каких-то согласительных комиссиях, непосредственно в муниципальных предприятиях города Ставрополя, а также решение вопросов, трудных, проблемных вопросов в городе Ставрополе. Полнейшее взаимодействие с Джадоем Андреем Хасановичем и с Колягином Георгиевичем, и с другими коллегами дипломами. Я скажу их, назову их даже не сколько, просто главы. Это достаточно серьезные умные люди. Они мне дали сегодня большой опыт работы непосредственно с нашим городским хозяйством, учитывая, что я отвечал за этот блок. Ну, вот, насколько нам известно, вот, и точнее я хотела спросить, вам известно ли о том, что вот у предыдущего руководителя был некий конфликт с одним из крупных застройщиков Михайловска. Вы как собираетесь эту ситуацию разруливать? Потому что я так думаю, что застройка и строительство в Михайловске, это, наверное, одна из сейчас острых проблем в городе. Все-таки земля, которая, скажем, прилегает к Ставрополю, это достаточно лакомый кусочек. Мы должны понимать, что все, без исключения 100%, должны в нашем городе, Михайловск и в других городах, я принципиально в этом убежден, действовать по закону. Но иногда кто-то, нарушая закон, скажем так, совершая ошибки, может, скажем так, их исправить. Если на сегодняшний день есть нарушение законодательства и скажем так что за собой не влечет какой-то серьезной ответственности, где скажем так можно лавировать в рамках административных правонарушений уголовных скажем так то конечно же администрации создана для того чтобы помогать сегодня развиваться и бизнесу и непосредственно оказывать всяческую помощь жителям города. Но есть в то же время принципиальный вопрос, если сегодня бизнес, неважно это строитель или другой, принципиально нарушает закон, не выполняет все те требования, которые прописаны, то, конечно, надо с полной ответственностью этому человеку в конечном итоге отвечать а нас, администрацию и в лице, скажем так, жителей города Михайловска, потому что я не хотел бы разделять сегодня, за этим следить. Вот вся моя позиция. Я внимательно говорю, то есть никаких каких-то кардинальных мер я сегодня не предлагаю в этом вопросе. Если есть диалог, значит должен быть диалог. Если нет диалога... По закону. Даже не то, что есть. При всем при этом, обязательно по закону. Но обязательно должен быть диалог. Михаил Анатольевич, продолжая по поводу комментариев, вот смотрите, и такой комментарий тоже был э, э, в интернете. Уткинская прорисовочка все это. Имеется в виду ваше назначение. Но не секрет, что вот в свое время вы еще пришли к власти, да, э, при Андрее Валентиновиче Уткине, и считались человеком из его команды. Вот сейчас он появился на политическом горизонте, и тут назначение связанное с вами. Что вы на это можете сказать? Звоним. Я с гордостью, с гордостью говорю, что в 2004 году, когда я пришел в Ставропольскую городскую думу, работая с администрацией города Ставрополя, получил там огромную закалку. Весь город Ставрополь в то время работал на благо наших жителей. Да, с какими-то проблемами, да, с какими-то там моментами, которые превратились в какую-то там, скажем так, проблематику для руководства. Но в целом я эту работу оцениваю положительно. И хочу всех уверить, на сегодняшний день ни Андрей Валентинович Чуткин, ни другие какие-то политики того времени меня не предлагали на эту должность. Непосредственно губернатор Ставропольского края предложил администрации рассмотреть кандидатуру Миненкова Михаила Анатольевича. Спасибо. Ну и последнее. Все-таки вы сложили мандат. Жители Ставрополя интересуют, что же будет вот именно с тем местом, которое освободилось в доме Ставрополя. Будут проводиться до выбора или там по спискам? Если, Следующим... говорить, если говорить о должности, я думаю, председателем комитета станет наиболее активный депутат Ставропольской городской Думы, который наиболее профессионален и болеет этими проблемами. Что касается непосредственно округа. Ждут до выбора. Будут до выбора. Я не знаю, как примет решение на сегодняшний день Ставропольская городская Дума, избирательная комиссия, соответственно. Спасибо большое, что пришли к нам сегодня в программу. Мы желаем вам удачи и успехов на новом политическом поприще. Спасибо. Я напомню, что у нас в гостях был руководитель Михайловска Михаил Миненков. Оставайтесь с нами. Всего доброго. До встречи.